Вкусного всем пармиджано по-неаполитански. Услышав это название, в первую очередь большинство подумает о сыре. И будет неправо: основной ингредиент этого южно-итальянского блюда баклажан, который укладывается при запекании в нахлест как жалюзи, которые на юге Италии называют Алла Пармиджано. А баклажаны по-турецки, откуда они попали в Италию, звучат как падмиджан. Хотя сыр пармезан тут будет, но его родина север Италии, а кухни севера и юга Италии очень сильно отличаются. Для юга более характерна моцарелла. И она тоже тут есть. Кроме этих сыров и баклажана потребуется лук и чеснок, яйца и томатное пюре. Именно пюре, а не паста. Томатная паста, распространенная у нас, вообще имеет мало общего с европейской томатной пастой. Типа, как сладкая плитка отличается от шоколада зелень базилика и сушеный или свежая орегано, соль и сахар, а также масло для фритюра и оливковое масло для тушения. Приготовление начнем с подготовки баклажан. Отрежем плодоножку и нарежем баклажаны пластами вдоль, толщиной около полусантиметра. Тоньше нежелательно, вкус у баклажан пропадет, толще тоже нежелательно, не пропечется. Кстати, баклажаны выбирайте чем тоньше и длиннее, тем лучше, они более мясистые и доля семечек в них гораздо меньше. Затем возьмите сито и уложите в него пласты, пересыпав солью со всех сторон. От 30 минут до часа необходимо подержать так, чтобы вышла горечь. Немного сока потеряется, но именно немного, в основном потеряется горечь. И это хорошо. Пока они истекают соком, нарежем лук. Небольшими кусочками. И раздавим чеснок. Нарезать не будем чеснок, его потом искать среди лука и отбрасывать. Не будем устраивать лишний квест, поэтому просто раздавим. И пока не прошло полчаса, приготовим соус. Разогреем оливковое масло, пару ложек. Добавим лук и чеснок. и потушим на огне ниже среднего. Когда лук станет мягким, чуть желтоватым, добавляем томатное пюре. Мы делаем сами пюре из домашних помидоров по итальянскому рецепту. В ближайших выпусках расскажем об этом. Итальянцы называют это пассата. Добавляем орегано, соль и сахар. Сахар, потому что помидоры все-таки у нас не итальянские. В южных странах они слаще. Как настоящие фруктовые ягоды. Соус должен быть в меру соленый и чуть сладковатый. Чуть менее, чем сладость кетчупа. Еще можно, но не обязательно, добавить базилик. Тушим минут 15, чтобы загустел. И снимаем с огня. Баклажаны постояли, покрылись капельками сока, того самого с горечью. Поэтому промойте их и обсушите. Проще всего это укладывать слоями с прослойками из бумажного полотенца. И приступаем к жарке. Нагреваем масло для фритюра. Будем жарить порциями. Засыпите все, будет тушиться. А нам нужна поджаристая корочка когда баклажан приобретает незабываемый вкус, за который и ценится. Позолотили и вынимаем. Выкладываем на бумажное полотенце или сито, чтобы удалить жир. И жарим следующую партию. После жарки баклажан займемся соусом. Треть отложим. А в оставшиеся две трети добавим яйца. Они затем загустят соус. Хотя, кстати, добавка яиц не обязательно. Яйца это ингредиент неаполитанского пармезана. В других регионах их не добавляют. Перемешали и пора все это соединить. Возьмем ту часть соуса, что без яиц. И смажем стенки и дно формы для запекания. Затем выкладываем в слой баклажан. Немного внахлест, как жалюзи. Затем распределяем соус по слою баклажан. Посыпаем тертым пармезаном. Выкладываем листики базилика. У меня и зеленый, и фиолетовый. Для контраста. И выложим кусочки моцареллы. Я шарики нарезаю прямо в форму. Опять слой баклажан Далее все остальные слои в том же порядке. У меня получилось три слоя. Закрываем эту красоту фольгой и отправляем в предварительно прогретую духовку. Температура запекания 180 градусов 30-35 минут. Затем снимите фольгу и еще минут 5 подсушите корочку без фольги при той же температуре. Достали красота, а есть нельзя, потому что этому блюду необходимо остыть. Его не подают горячим. Сыр схватится за это время, укрепит слои, соки смешаются. Это блюдо, как правило, едят на следующий день, как и борщ. На следующий день это вкуснее. И вот пармиджано ди меланзане к вашим услугам. Это холодная закуска, иногда вегетарианская. Можете не добавить яйца, это будет совсем по-вегетариански и совсем по-сицилийски. И не проболтайтесь об этом неаполитанцам, может подняться скандал. Пряный вкус поджаренного баклажана смешивается с томатным сладковатым вкусом соуса. Пармезан дает теркость, а моцарелла – молочную нежность всему этому. Плюс аромат и привкус базиликов в послевкусии. Пармезана самодостаточное блюдо. Настоящее итальянское, несущее весь вкусовой колорит этой страны. Приятного аппетита или бон bon аппетито! А нам приятно, что вы смотрели наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!